есть Тобик, свинья морская. Играемся. Вот здесь вот Тобик, он у нас ползает, лапкается. Иногда просто на голову залезает, а иногда просто под кофту нам его засунуют. Черная кошка Симона, пушистая с желтыми глазками. Собака-попугай. Две улитки. Крестик и нолик. Я когда был на уличной ферме, я их взял. У них нужна генеральная уборка, но они не требуют много заботы. Кит. Котик. Его звать Том. Буря-пушок. А я его называю всегда кактус. Он половинку кусается, дуже остро. Ну, у меня только рыба есть и все. А еще я кота хочу. Рыжего. А назову я его Йодик. Да, я хочу котенка сфинкса. Я бы хотела бы из приюта забрать кого-то животное из приюта. Люди просто погибают. Нашел кого-то жизнь спасти. Будет у меня хороший, красивый котик или хомячок. Больше всего пантеру. Она опасная. Я бы маленькую хотел, а когда она бы чуть-чуть подошла, я бы ее погнал и шила его дома. Я бы еще себе хотел стала обезьян. Бананы им дала. Хочу либо лабрадора, либо бигля. Еще я хочу попугая и... Ну и все, мне так больше ничего не надо. Ну вообще я хочу себе либо котика, либо хомячка, либо львенка, либо тигренка, либо леопарда. Так и я смотрю телек и хлам.